Всем привет! У нас метель, наконец-то. Кто любит зиму, а мы любим зиму, вот она какая должна быть. Навалило снега, вчера родила коза, наконец-то козу, а не только козлов. Вот, у нас началась стройка. Мы строим большой сарай для овец, для коз, чтобы все было в одном месте, удобно. Навалило, пока еще немного, но так как заметает, то вот сейчас я заведу тракториху поеду всех кормить и буду чистить дороги, потому что если не почистить вовремя, то потом, конечно, проблема. Вот чистил теплицу уже, потому что иначе раздавит. Я знаю, да, что лучше покупать другую форму, но это у нас строение временное, самое дешевое было, поэтому пока не морочились. Пасека тоже, наконец, под снегом. Вот если бы так заваливало бы в начале ноября, вот еще красота была. А так до Нового года дождь, поэтому непонятно, какая будет зимовка. Вот уже первая рама сарая лежит. Фундамент пока не засыпало. Сейчас посмотрим, что как пойдет. Не накрыл я его вчера. Заводится он у нас вот таким образом. Это у нас эфир. Надо его взбодрить. Потом взять специальный ключ. Вот такой ключ. И поехали. А теперь, пока трактор будет греться, можно покормить кур, включить им свет. Куры пока тоже сидят у нас все в том же курятничке, с которого мы, собственно, начинали этот канал. Маленьком у нас их было 10 штук, сейчас их там сидит 20. Они, конечно, как спецпоселенцы у нас. Вот, и зима, они уже не выходят на выгул. Конечно, им там тесно. С сараем все затянулось, но деревня такое дело, особенно когда 3 работы. Это бывает трудновато. Вот медогонка так стоит. Этот биореактор так и лежит, был отодвинут с дороги. Все потихоньку уходит под снег. Ну, все, что оперативно, все, что надо, все. Слава богу, есть сарай. В прошлом году ребята нам помогли построить. И мы спасаемся. Риченька, ты стал отцом в очередной раз. Ричард, сколько у тебя уже деток-то? Козлик. Чапа. Коша наша. Да, Чапенька? От Ричика закрываем, потому что он иначе в сарай прорвется. Чего не надо, наесться. И тут наши козлятоньки. Надеюсь, объектив не запотеет. Очки у меня запотели. Сейчас я очки сниму. А, не, нормально. Козлятки. Привет, маманя. Маманя Сароня ушастая. И они такие же ушастые. Это козел. А вон то козочка. Вот, ждем каких-нибудь кличек придумать. Что, находила, ты видела? Да, нормально все. Я зашла на... У них тут лампа, вот эта инфракрасная. Она им тут греет, по датчику все. Тета у нас тоже беременная. Вот ждем. Барабан. Ну, с той козы мы не думали, что будет 2. С этой, наверное, будет вообще 10. Да, малыши? Малыши красивые. Альпийская, нубийская, комарийские. Как-то так. Не бескоморье, это нубийка.
Липиська, набиська. Камори был опять с прошлого, Кенчика. А, Кенни, точно. Его ушки длинные. Все, значит, альпийцы-нубийцы. У нас Сароня молодец, сама все сделала. Пока мы ездили в город по делам, вернулись, тут уже все вылизаны, накормлены, в сухости, в тепле. И вот пока они, конечно, отдыхают еще. Сейчас пару дней будут скакать, беситься, веселиться. Кушай, кушай, хорошая, молодец. Ой-ой, все. Что? Да? Сароня. Молодец, мать. Чё, тётя? Пойдем дальше. Ой, привет, лампа, голова. Да, из-за теплой подстилки поднялся пол, поэтому, конечно, порой что-нибудь задеваешь. Вот у них автоматика. Вот, это температура внутри, это отсечка по температуре, вентиляция. Тут мы кормим котиков, а здесь живет козел. У него с той стороны вход. Кстати, полезная штука. Мы храним всякие зерновые в таких вот бочках. Они по 250 рублей продаются, какие-то из подсварочных материалов. Очень удобно, крысы их не жрут. Ну и коты не дают, соответственно. Но крыс постоянно ловим этими ловушками против крыс. Вот так начинается наш день. Ну, сейчас что, ведро, комбикорм, куры. Потом кормить барашков.